Ну конечно, еще и поля тяжелые, да, и первая официальная игра, поэтому где-то было немножко тяжеловато. Но я думаю, что игра болельщикам понравилась, было много много опасных моментов, поэтому я думаю, что болельщики остались довольны и, и мы результатом. Все-таки это, наверное, была где-то моя ошибка, потому что я должен был вернуться и занять ту позицию, где принимал мяч Чечер. Я это не сделал, так что беру, беру всю вину на, на себя. Но ну, а по поводу быстрого мяча у нас это уже такая тенденция пропускать быстрые мячи у нас в этом чемпионате. Мы, мы всегда начинаем с 0-1. Ну, всегда, всегда тренерский штаб просит центральных полузащитников врываться прываться в штрафную. Это я по, по, поводу первого мяча так и, так и получилось. А второй, второй мяч, я думаю, что была хорошая фланговая передача. И Беседин сыграл как типичный нападающий, пошел в опережение. Так что... Ну, хороший, хороший защитник. Было, было нелегко, но я не зацикливался на противостоянии именно с Сухотским была задача, самое главное, чтобы команда победила. Ну, конечно, еще, еще нужно время, да, все-таки, ну, больше это касается Пантича, потому что где-то еще барьер языковый мешает. Но видно, что хороший, хороший защитник, и дай бог, дай бог, чтобы только прогрессировал. А что, что касается Шепелева, то это молодой молодой футболист, который, как я всегда говорю, самое главное работать и не, не останавливаться. Видно, что, что есть и мышление футбольное, и с мячом хорошо работает, но самое главное не, не останавливаться в том, что он сейчас достиг. Ну, конечно, конечно где-то не хватает их, и там, когда приходишь там, даже на теоретическое занятие какое-то, и Всегда смотришь, эти стулья пустые, там, где они сидели, и как-то как непривычно. Но это, это футбол, и нам придется, придется двигаться без Олега и без Саши, двигаться вперед. Конечно, это, это люди, которые сделали очень много для Киевского динамо.